Всем привет, ребята, с вами снова Серлис Хельдер. И сегодня мы будем проверять, то ли проверять разные мифы в Майнкрафте, то ли где-нибудь Павел. Итак, давайте начнем. Конечно, миф у нас будет творческий. Главное, чтобы Майнкрафт загрузился, а не как в прошлый раз, когда он не загружается. Вот, загрузился. Не загрузился. Что? Не понимаю, Вадим. Загружается. По-моему, завозилась. Да. Играть. Скины какие? Такими. Как думаете, в каком скине мне снимать видео? Если в таком, то с вас... Если в таком, то с вас игнор. Если с таким, то с вас лайк. Если с таким, то с вас подписка. А если с таким, то выполните все. Миф. Это за миф. Не хочу в какашке оказаться. Или это не какашка? Это настоящее выживание. Если это настоящее выживание, то спасибо. Это настоящего выживания. Колба с водой. Блин, я это сейчас. Это отсюда. У меня есть что-нибудь покушать. Стейк. Но пока что я не хочу, видимо, кушать. Так. Вы помните, кстати, этот место? Если честно, совсем нет. Надо тут, в принципе, костер зажечь. Как-то. Досочки у меня есть. А вот динамитик, кстати, есть. Ой-ой-ой-ой, динамитик. Что, костер, как делается костер? Тук. Огниво. Ну, из песка, в принципе, попробую. Тут прям где-то. Костер зажечь с песком. Главное, как-нибудь близко не подойти. Стоп, а как снова заезжать огнем? Я не понял. Что значит огнем заезжать? Костёр. Офигеть, какой огромный костер. Кстати, я знаю, что там внизу динамит
Кстати, я видел там даже плитка. Что-нибудь сюда и вышел. Сегодня, к сожалению, нам придется поиграть в другую игру. Давайте. Там за золото. Кстати, в прошлый раз, я помню, вы выбрали мне скин один. Помните, я снимал скин за лайки, за подписки там. И больше в том видео оказалось подписок. И поэтому я выбираю Анджелу. Кстати, я, кстати, люблю Анджелу. Прикольная. Она правда же такой. Мяу. Девочка такая прикольная. На пляже типа. Главное, чтобы Том за золотом загрузился у меня. Иначе либо я свой телефон разоблю, либо YouTube канал удалю.